Старушка жила в квартире, а очнулась в закрытом доме престарелых. Ее невестка продумала все, но упустила одну маленькую деталь. Тамара открыла глаза и застонала от боли. Голова у нее болела так, словно по ней всю ночь били сковородкой. С трудом подняв голову, пожилая женщина огляделась по сторонам. Странно. Почему она оказалась в этой незнакомой комнате? Все было похоже на больничную палату, только были решетки на окнах. Пожилая женщина набралась сил и с трудом села. Где она была? Что с ней случилось? Почему она ничего не помнит? Она немного напряглась и начала вспоминать недавние события. Тамара жила одна в большой двухкомнатной квартире в центре города, которую получил ее покойный муж, занимавший высокий пост в министерстве. Ее единственный сын, Егор, давно уехал из дома своей матери, как только женился. Это было не потому, что мать выгнала его или не хотела, чтобы молодые жили с ней, просто так получилось. Тамара не смогла найти общий язык со своей невесткой. Женщина понимала, что семейная жизнь ее сына — это его выбор, его личное дело, и она не критиковала, не делала замечаний. Но Кира, жена Егора, почувствовала неприязнь своей свекрови и ответила тем же. Еще в первые дни после свадьбы Тамара предупредила: «Кира, я хочу сразу внести ясность. Мой дом — мои правила. Я не вмешиваюсь в твою жизнь, а ты в мою. У тебя есть своя комната, делай, что хочешь. Но в остальном, пожалуйста, никаких новшеств. Я хочу провести остаток своей жизни так, как жила раньше. Подожди, пока я умру, а потом делай ремонт, как тебе нравится». Этот разговор состоялся, когда Кира хотела выбросить всю мебель, купить новую и все переставить. Кроме того, Тамаре не понравилось, что ее невестка захотела выбросить все книги, которые она с любовью собирала десятилетиями и которые были ей так дороги. После нескольких таких споров Егор не выдержал сложной обстановки в доме, снял квартиру и переехал туда вместе с женой. Егор был добрым и послушным мальчиком, часто навещал мать, приносил лекарства и продукты. По выходным он заходил просто посидеть, поболтать и поделиться новостями. Во время одного из таких визитов Егор сообщил маме, что Кира беременна, и теперь у них будут дополнительные расходы. «Мама, вы не могли бы уже помириться? Почему вы постоянно ссоритесь? У вас вот-вот родится внук. Ваша помощь нам пригодится», — спросил Егор. «Я не возражаю, сынок, но твоя Кира не хочет со мной ладить. По ее мнению, я все делаю неправильно. А когда вы в последний раз были вместе, помнишь, что она сделала? Она сказала, что мне пора написать завещание. Ведь мне недолго осталось. Что это за неуважение, Егор? У нее калькулятор вместо глаз. Все, на что она смотрит, она уже оценивает. «Как мы будем жить вместе?» — ответила женщина. «Ладно, мам, не расстраивайся. Мы что-нибудь придумаем», — сказал Егор. Так продолжалось до тех пор, пока однажды Тамара не встретила на прогулке пожилого мужчину, Никиту, военного пенсионера в отставке. Они разговорились и обнаружили, что у них очень много общего в мыслях и взглядах. Оба были одиноки. У Тамары были сын и невестка, а Никита был бездетным вдовцом. Они стали чаще встречаться, и Тамара почувствовала в своем новом друге родственную душу. Вскоре они решили скрасить одиночество друг друга. Пожилая женщина пригласила своего сына и невестку на ужин и представила их друг другу. «Знакомьтесь, это Егор и Кира, а это мой друг Никита. Мы собираемся жить вместе. Никита предлагает вам не тратить деньги на аренду квартиры и переехать в его однокомнатную квартиру. Это, конечно, не в центре, а на окраине». В этот момент Кира не выдержала и высмеялась. «Мне и будущему ребенку выгодно жить неизвестно где. А вам невыгодно переехать туда, а эту квартиру отдать нам?» Тамаре стало невыносимо стыдно за свою невестку. «О чем ты говоришь, Кира? Никита от всего сердца предложил вам свою квартиру. Что это за неблагодарность?» — сказала пожилая женщина. Егор вспыхнул от слов жены и коротко сказал: «Кира, поторопись, мы уезжаем. Мама, Никита, простите выходку моей жены. Она беременна, видимо, гормоны разыгрались, она не понимает, что говорит». Они ушли, а пожилые люди еще долго сидели за столом,
расстроенные неприятным происшествием. Но переезд решили отложить. Тамара поморщилась. От неприятных воспоминаний у нее снова разболелась голова. Внезапно в комнату вошла грозная женщина в белом халате. Не говоря ни слова, она взяла женщину за руку и проверила пульс. «Милая, ты можешь, пожалуйста, объяснить мне, где я нахожусь? Как я сюда попала?» — спросила Тамара. «Неужели ты не помнишь?» «Да, ты не в своем уме. Что ты делала, как вела себя?» «Да мы хотели надеть на тебя смирительную рубашку», — ответила медсестра. «О чем вы говорите?» — возмутилась Тамара. «Я в здравом уме. Я никогда не вела себя так, как вы мне рассказываете. Ваша соседка возвращается с процедуры, и вы можете спросить ее, если мне не верите», — сказала женщина, сделала ей укол и вышла. Через несколько минут в комнату вошла пожилая женщина и сказала: «Здравствуйте, меня зовут Лариса. А вы Тамара, верно?» «Да», — смущенно ответила Тамара. «Лариса, пожалуйста, расскажите мне, что происходит. Как я здесь оказалась?» «Как и все мы, благодаря заботам наших родственников», — Лариса улыбнулась. «Хотите, я угадаю? У вас, наверное, хороший дом и какие-то сбережения, верно?» «Да», — кивнула Тамара. «Но мой сын не смог бы этого сделать. Он любит меня». «Мы все так думали», — пожала плечами Лариса. «Но потом мы оказались здесь. На случай, если вам еще не сказали, это закрытый дом престарелых, и отсюда нет выхода». Пожилая женщина ошеломленно посмотрела на зарешеченные окна. «Они не могут удерживать нас против нашей воли. Кому мы должны жаловаться?» — спросила Тамара. «У всех нас есть диагнозы. У кого-то старческое слабоумие, деменция, у кого-то шизофрения. Мы опасны как для общества, так и для самих себя», — ответила Лариса. «Что, черт возьми, это такое?» — закричала Тамара. «Я в здравом уме. Я чувствую себя прекрасно». «Успокойся. Не разбивай себе сердце». Лариса села рядом с ней и обняла ее. «Своим возмущением ты только усугубишь ситуацию. В конце концов, мы все это приняли. Так проще», — сказала Лариса. «Но это неправильно», — плакала Тамара. «Так не должно быть. Мой сын и Никита, они узнают и заберут меня». «Не питай особых надежд, моя дорогая. Тот, кто поместил тебя сюда, должно быть, позаботился обо всем и навел порядок. Ты хорошо себя чувствовала в последнее время? У тебя не было никаких странных приступов?» — спросила Лариса. Тамара подумала об этом. Это было правдой. Пару раз она падала в обморок, и всегда это было во время визита ее сына и невестки. Потом Егор рассказывал, что она разбила посуду, но сама женщина этого не помнила. Тамара вдруг отчетливо вспомнила недовольный взгляд сына и злорадно торжествующий взгляд невестки. Понимание ситуации медленно наполняло Тамару. «Что же теперь делать, Лариса?» — устало спросила она у соседки. «Если ты начнешь жаловаться или вести себя неадекватно, то пожалеешь. Ты видела медсестру? Именно ее нужно остерегаться. Главный врач тоже чудовищная и безжалостная женщина. Сначала я тоже сопротивлялась, но потом мне ввели какие-то ужасные препараты, от которых на несколько дней теряешь сознание. Потом пару недель испытываешь боль», — рассказала Лариса. «А что делать? К кому обратиться? Я не хочу провести остаток своих дней в одиночестве за решеткой. Мы должны что-то придумать». Внезапно женщина уверенно схватила свою соседку за руки. «Лариса, ты хочешь уйти отсюда?» Женщина кивнула. «Я рада, что ты не похожа на овощ, готовый на все. Мне повезло найти в тебе союзника», — ответила Тамара. «Я уже давно веду расследование. Я спрашиваю что-то мимоходом, случайно смотрю не туда, где нужно, где-то что-то подслушиваю. Все думают, что я смирилась с этим, и мне здесь хорошо. Зато теперь у меня есть четкое представление обо всем. Сюда приходят пожилые люди, когда беспокоят кого-то из своих родственников. Врач дает им какое-то лекарство, похожее на галлюциноген. Родственник подсовывает неугодным эту дрянь. Пара приступов — и вызывают скорую. Медики фиксируют состояние буйного помешательства», — рассказала Лариса. «Но это преступление. Почему никто не пожаловался в полицию?» Тамара не могла вынести чудовищной правды. «Потому что не успеешь оглянуться, как тебя уже запирают в этом закрытом доме престарелых. А главный врач получает огромную сумму денег от довольных родственников, которые избавились от ненужных стариков.
Но не сдавайся. Не зря же я так долго все узнавала. Завтра в ночную смену выходит добрая медсестра Саша. Мы с ней подружились. Время от времени я немного помогаю ей, выношу ночной горшок или меняю постель. Она хорошая девочка, сирота, но очень боится главного врача и не хочет терять работу. Здесь очень хорошо платят. Завтра я договорюсь с Сашей, и она даст мне телефон. «Вот где ты мне нужна», — объяснила Лариса. «Мне позвонить в полицию?» — разволновалась Тамара. «В какую полицию? Если кто-нибудь тебе поверит, то к тому времени, как они сюда доберутся, мы будем пускать слюни и говорить безумными голосами. Нас сразу же накачают наркотиками. Мне некому позвонить. У меня есть только моя дочь, но это она меня сюда и отправила. Но, может быть, у тебя есть кому помочь?» — спросила Лариса. «Мой сын Егор и друг Никита», — неуверенно ответила Тамара. «Насчёт сына не торопись. Даже если он не в курсе дел своей жены, он может проболтаться. Его жена расскажет главному врачу, и тогда всё пропало». «А кто такой Никита?» — спросила женщина. «Он мой друг, военный в отставке. Он хотел переехать ко мне как раз перед всеми этими неприятностями», — объяснила Тамара. «Военный в отставке — это лучший вариант. Ты помнишь его номер?» — спросила Лариса. «Наизусть», — улыбнулась Тамара. На следующий день подруги составили план в мельчайших деталях. Когда Саша заглянула к ним, они бросились к ней как к своей спасительнице. Тихая, испуганная, девушка огляделась по сторонам и сказала: «Не подведите меня». Она протянула телефон со словами «У вас есть 5 минут» и скрылась за дверью. Дрожащими пальцами Тамара набрала знакомый номер, и после долгих гудков она услышала: «Алло? Кто это? Тамара?» Никита удивился. «Где ты? Чей это номер?» «Подожди, у меня мало времени. Выслушай меня и помогите нам», — прошептала женщина. Ровно через час раздался настойчивый стук в ворота дома престарелых. Охранники даже не успели сориентироваться и сообщить главному врачу. Полицейские молча вошли в здание и направились прямиком в кабинет главного врача. Довольный Никита гордо последовал за ними. Он нашел палату своей подруги и вошел. Тамара бросилась к нему, спросив: «Все получилось?» «Конечно, просто я понятия не имел, что происходит. Мне сказали, что ты была больна, что у тебя было несколько приступов, и тебя отправили в дом престарелых на лечение на несколько месяцев. Мне просто повезло, что ты смогла найти выход и достучаться до меня», — сказал мужчина. «Это не я. Это моя новая подруга. Познакомься, это Лариса. Она давно продумывала этот план. Просто ей некому было позвонить», — с улыбкой сказала Тамара. На следующий день Никита, Тамара, Лариса и Егор сидели на кухне у Тамары и слушали доклад отставного военного. На Егора было больно смотреть. Он был морально раздавлен и как будто постарел на 10 лет. Мужчина не мог поверить в то, что узнал о своей жене. Тамара нежно погладила сына по голове и сказала: «Всё в порядке, Егор. Всё забудется. Никита, как развивались события, когда мы уехали из того страшного места?» Мужчина начал рассказ. Всё получилось неожиданно для главного врача. У неё были все записи с суммой на каждого пациента. Эта жестокая женщина давно начала свою деятельность. Сначала она помогала через знакомого, потом через другого, а потом поняла, что может извлечь из этого выгоду. Кроме того, у неё была защита от обвинений. Эта бессердечная женщина записывала все свои разговоры с благодарными родственниками, чтобы они не смогли этого отрицать и свалить всё на неё. Не исключено, что она собиралась шантажировать их в будущем после получения наследства. Вы не представляете масштаб этого преступления. Несколько десятков стариков стали жертвами своих детей, братьев и сестер, и теперь все они на свободе, а их родственники во главе с главным врачом ожидают суда. Позже Никита переехал к Тамаре, чтобы больше никогда не оставлять её без присмотра. Лариса часто навещала их. Они могли часами сидеть за чашкой чая, болтать или смотреть телевизор. Как сказала Тамара, дружба, возникшая в таких ужасных обстоятельствах, осталась у них на всю жизнь. Егор переехал в квартиру Никиты. Кира в тюрьме родила ребенка, и отец забрал сына. К радости Тамары и Ларисы Егор сблизился с Сашей,
медсестрой из дома престарелых. Он развелся со своей женой и женился на Саше, благодаря которой так много пожилых людей вернулись в свои дома, практически вырвавшись из ужасного заточения. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.